все-таки не удержался. Тут работал на огороде. У нас дождь и температура. На улице +10, дома +22. Но затопил печку на вечер, потому что, знаете ли, вчера тут приобрел... Куда? Вчера приобрел гусей. Вот таких вот, блин, гусят шустрых, елки-палки. И этих индюшат. Подожди ты, елки-палки, секундочку. Извиняюсь за задержку. Такие шустрые месячные гусята. Вот пасу я их тут, елки-палки. Того и глядишь, убегут. Поэтому и печку подтапливаю. Так-то у нас куры есть. Я уже показывал видео с петухом, с одним. А сейчас вот будут утята и индюшата. Гусей-то я... Это гусята. Гусей-то я держал в том году, но уже взрослых. А это вот индюшата. Скажем так, соорудил брудер самодельный. А у нас сейчас тепло говорю. Куда ты, блядь?